Всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте сегодня сделаем коротенький раскладик. Стучит, гремит. Карта такая, как бы там сказать, выйти, бросить, да, что-то. Выйти из зависимости, что-то бросить. Ну, на картинке, смотрите, тут человек ломает сигарету. Это не значит, что прям вот вы возьмете там все, бросаете курить и так далее. Ну, кто знает, у кого-то может быть и об этом. В общем, это выйти из любой зависимости. У кого-то это, как там называется, шопоголизм, да, шопомания, покупать там что-то. У кого-то действительно вредные привычки. Да, любая ваша зависимость, да, от людей, от вещей и так далее. Возможно, вы с ней покончите. Вот что вам стучит. Гремит. Удача, фортуна, везение. Не знаю, вот, может быть, не везло, не везло. Тут раз попробуйте купить билет лотерейный. Да мало ли, в чем вам может повезти. Тут уж, знаете, такая вот широкий такой может быть, объемный такой может быть, да, фарт какой-нибудь. А может быть так, в мелочах повезло. Дверь откроет. Не, ну тут реально про прибыль, смотрите, потому что удача, фортуна, везение, здесь прибыль, получить что-либо. Поэтому... А тут знаете, какая история? Ну, очень похоже на... Забыла, как называется, девочки. Вот вообще забыла. Вылетела из головы. Когда аскезу берешь. То есть я вот бросаю там курить, я не знаю, там вот, не буду 3 недели курить, да? И смотрите, тут как бы плюшка идет. Вот у меня так ассоциируется, складывается. Ну и давайте так. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте поближе вам покажу. Расслабитесь, в общем, с девчонками куда-нибудь, может, в сауну, может, просто в кафушке посидите. Может, себе просто дома вечер релакса устроите с приятной ванной. Все. Хорошие все карты, позитивные такие, классные. Колода вот такая вот. Давно она у меня, что-то я ей редко так пользуюсь.